Не надо, товарищи. Может вам помочь? Помогите, товарищи. Я люблю этот праздник красивый, в году он единственный. Когда год нарождается всем неизвестный, таинственный. Лапы елки под тяжестью бусы, игрушек опущены. Пахнет елкой и лесом, и снегом, и сказкой, и детством, и будущим. Мне на елке на школьной понравился мальчик давным-давно. Был одет он не принцем, а зайцем, и ухо оторвано. А глаза у мальчишки, глаза были синие-синие. Потихоньку сорвал он мне с елки игрушку-хлопушку красивую. И с тех пор, когда дни начинаются белые зимние, почему-то глаза начинаю искать эти синие. И заглядывать в лица прохожих глаза удивленные. А глаза эти карие, черные, серо-зеленые, а синих никак не найду. Меня в новом году неприятности, а быть может успех, ведь бывают же невероятности. А быть может любовь или друг хоть один да и встретится. Нам иначе нельзя, Новый год на тебя мы, конечно, надеемся.